Всем огромный привет! Наткнулась в интернете на рецепт домашней буженины и решила повторить. Берем филе индейки, посыпаем различными приправами, которые вам нравятся. У меня это паприка, сушеные овощи, чеснок, соль. Потом делаем небольшие надрезы ножом, просто как бы протыкаем, сбрызгиваем, поливаем чуть-чуть растительным маслом, убираем в пергамент. Потом убираем в фольгу и запекаем буквально час при 180 градусах. Даем остыть и наслаждаемся. Приятного аппетита!